Фізична культура. Трикутничок. молодець, трикутничок отримав. Так. Математика. Хмаринка? Хмаринка. Я тебе для того розуму, щоб ти мені хмаринки додому приносив. Фу! Алло! Галіна Петровна, що у вас що по математиці? Кружечок! Алло, Хмаринка! Нина Петровна, что у вас там? Радикалит? А у вас хмаринка! Ты понимаешь, что сегодня хмаринка, завтра наркоман! Понимаешь, что я не смогу на улицу выйти, на меня все будут пальцем тыкать и сказать, «Дивися, Мати хмарочника идёт!» Мама, а что у тебя было по математике? Два. <реш> а <Але> вы на <не> хмаринках! Приезжайте к нам в они <laughs> а не то приедет к вам. Бывает иногда чертовски скучно и может как-то скрасить этот вечер. Я хотел бы пригласить на эту сцену самую роскошную девушку в Девушка, Девушки, кто хочет получить статус самой роскошной девушки в бесплатно, без регистрации и смс? Вы, да? Поднимайтесь, пожалуйста, аплодисменты храброй даме. Здравствуйте. Возьмите микрофон. Чувствуешь тепло моих рук? Чебурек, хава. Как тебя зовут, Артем? Какое красивое имя, Артем. Слушай, можешь сделать шажочек вперед? Теперь чуть-чуть назад и немножечко правее. Ну что, мужики, ловко эту телочку на место поставил, да? Слушай, а как тебя зовут в понедельник? Как тебя зовут во вторник? Как тебя зовут вечером в среду после обеда? Оля. А вот и неправда вечером в среду после обеда шумли тебя зовут. Забот ко мне, подвозь.